Як ви думаєте, хто на цьому майданчику головний? Якщо ви думаєте, що я, то помиляєтеся, Вікторія Іванова, член клубу любителів котів, кіт Баюн також не головна. Петрович, звісно, не головний. Головний Ульріх Брітіш Рейнбоу Юєя, тобто кіт Ульріх, який сьогодні є головним гостем. Я так думаю, програми ранок кава позитив. Ну і Вікторія Іванова, яка є його а, Току, хто чий я просто не можу зрозуміти? Доброго вам ранку. Вікторія, ми з вами взагалі домовлялися поговорити про котів. Котів люблять усі, але інколи мені здається, що ми своєю любов'ю до котів можемо цих котів зіпсувати і зробити їм навіть гірше. Може таке бути? Ні, не може Ні, це любов'ю. Нельзя і Просто в мене є молодша сестра. В молодшої сестри є білий кіт, і вона його настільки любить, що кіт вже просто ну намагає розробляє план втечі. Да, да, в принципе, конечно, если дети начинают, у меня тоже дети, не один у меня ребенок, поэтому, да, если дети начинают, это, ну, самое большое, дети сильно могут просто уйти. Как угу. правильно и с чего правильно, взагали, начать э, турбуватися про кота? Ну, прежде всего, с нужно... С выбором, да? С того, да, его прежде интерфейс. всего, нужно выбрать, какую вы хотите породу, определиться с породой. После этого, ну, в принципе, еще один такой из вариантов взять в приюте. Угу. Просто обыкновенное домашнее животное взять в приюте котенка, которых выбрасывают. Это один из вариантов. Если же все-таки хотите породистое животное, то нужно определиться с выбором породы. Но порода – это же сложно. Это же не просто, какой в него родовид, не просто, как выглядит кишка, какой в нее колер. важливо характер. Кожна порода Каждая порода имеет свой характер. Каждая порода тут? имеет свой характер. Для этого нужно определиться. Допустим, есть породы кошек, которые даже их называют кошка-собака, которые полностью привязаны к людям, которые будут ходить с людьми, которые будут разделять все домашние работы. То есть абсолютно. Одна из таких пород – это абиссины, это бурма. Есть другая порода кошек, допустим, британцы, вот как я представляю британского кота. Значит, это порода, которая абсолютно независимая, которая ну, считает, что это люди с ними живут, поэтому она подходит людям, которые заняты, которые заняты, которые находятся целый день на работе, и британцы будут абсолютно спокойно это переносить. Ну а вечером они придут к вам. Угу. Ну, если захочет, <laughs> да, конечно, потому да. что я всегда говорила про то, что британский кит Фанцовый... – это, да. Лев. Да. это один один да. лев, это один-один поводок лева. Да, это действительно так, поэтому это животные, которые считают, что они живут с людьми, что люди, люди живут, живут, живут ними. с ними, а они царь природы. Угу. Скажите, вот, что до харчевания, как правильно годовать и чем правильно годовать коти? Значит, для питания котов есть несколько вариантов. Есть натуральное питание и есть промышленные корма. Если у людей есть время правильно сбалансировать натура, натуру, то это один из вариантов. Что маете на увазе? То, есть борщика насыпать, и Нет, в коем случае. Кошки, это, как вы обратили внимание, это львы, это хищники. Поэтому обязательно должно быть мясо, и мясо должно быть сырое. Поэтому Рыба для кошек это так вот считается, но да. на самом деле она абсолютно кошкам не нужна, ее можно давать раз в неделю как лакомство, но не более. Угу. Наиболее сейчас в век промышленности наиболее это это профессиональные корма супер премиум класса, которые полностью обеспечивают все потребности животных и не представляют особо проблем для хозяев. Але лікарі кажуть про те, що якщо сухими кормами годувати постійно, то в кішечки може статися якась там хвороба з нирками, з печінкою, зі шлунком, ще з чимось. І ще раз повторяюсь, корма має бути преміум класа. премиум и супер премиум класса, профессиональные корма. Эти корма, они заботятся о здоровье животных, там есть все сбалансировано, нет красителей и тому подобное. То есть, если нет денег на профессиональный, лучше привчить кишку да. до натурального. лучше тогда. Ну, тут тоже свои проблемы. Почему? Потому что Натуральную надо правильно сбалансировать. Должно быть содержание фосфора и кальция. Особенно это касается вот именно британской породы, которая очень тяжелая, очень mm -hmm. мощная. И при недостатке кальция, естественно, будут проблемы. Mm -hmm. Поэтому, ну, проблемы будут со здоровьем животным, именно связанные с костями, с недостатком кальция, потому что порода действительно очень мощная и очень тяжелая. Ну, это не только Британцы, что суетятся захлебчивые кишке да. наши, там великие массивные. Великие массивные, это да. То тут надо очень правильно сбалансировать. Кальций, фосфор. Поэтому, ну, допустим, я предпочитаю все-таки профессиональную корма. А если mm -hmm. давать непрофессиональные, что это должно быть, кроме сырого мяса? Обязательно должны быть злаки, и обязательно ну, должен быть так называемый баланс. Mm -hmm. Это злаки, и это овощи. Для mm -hmm. нормализации все-таки, потому что хищники, которые живут на воле, они едят ту же словили мышь, которая до этого съела зерна, и там есть и злаки, какие-то овощи, все вот это. Вот чего, мой, ну, кит моей малой, есть кукурузы и горошек. Ему просто дуже подобается, мабуть злаки. Нет, это действительно, это необходимо для кошек в определенном количестве. Як правильно годувати знову ж таки, тому що існує думка, що можна насипати кішці в тарілку, і вона скільки там сама скільки з'їсть, стільки з'їсть, але є коти, які їдять постійно. Скільки а там, там насипали, скільки разів насипали, стільки будуть їсти. Опять же, річ іде о том, зависить це і від віку кота. якщо взросле животне, то можна кормити два рази в день. Якщо та то можна кормити до шести разів, в день, то зависимості від возраста. И опять же, речь идет о того, как удобно людям. Если это натуральная пища, то вы понимаете, что вы насыпите на целый день, она просто скиснет. И кот это есть не будет. Ну да, он же что дурный. Да. Mm -hmm. Поэтому, если это идут профессиональные корма, то ну, в моей семье, так как у меня нет возможности насыпать там два раза в день или это, и у меня нас стоит насыпанный постоянно сухой корм, который коты подходят и едят тогда, когда они это хотят. А, дуже цікавое запитание для господарів, зазвичай, я... Кіт і в вісім років ще кошеня. Да. Кот. а коли все ж таки <рес> кіт перестає бути ну, <рес> ну, верні, по Він вже не кошеня, а то він вже дорослий. Да, кіт, доросли. да. так. Ну, Некоторі породи, допустим, такі як британці, росту, лімійкуни, тобто мощні породи, вони да. ростуть до трьох років. Тобто вже в три роки можна британця вважати дорослим. Тобто я тобі хочу сказати, що Улріх ще дитина. Він народився 14-1113 року. У тільки в ноїбрі сповнився тому, да, у нього ще йде розвиття, і що мальчик весь своєму розвитку. Що ж ним буде, коли він виросте? Чи можна привчити кішку до натурального, наприклад, харчування, якщо до того її постійно годували? Штучными кормами. естественно Як? мясо кошки едят, едят все время а якщо не ест ну не хочет хочет вымагає тільки сухий корм ну дело в том что ну я допустим считаю что ставьте на несколько дней голодным ну, правильно <с> в принципе <с> есть <обовесить> мясо а бычное <с> нормально кормиться <харчеватися. с> да. не ну у меня допустим животное которое есть профессиональные корма но я говорю опять же о профессиональных кормах там действительно не добавлены никакие консерванты никакие улучшители вкуса которые бы притягивали кошек и он есть обязательно раз мясо. Угу. То не викликає привязанность к Нет, не вызывает. У него постоянно насыпан один из лучших профессиональных кормов, и при этом он раз в день получает мясо. Угу. А, цікаво, еще такие вопросы а по кількості корму, якую треба э, давати на день, а, по кількості, як розраховувати кілокалорії. Это все, написано, это все написано, на упаковке с кормом, в зависимости от того, какой корм. Опять же, я повторяю, что корма премиум класса, хоть они кажутся, что не дороже, на самом деле у них выше калорийность, меньше отходов и действительно кошка ими больше наедается, естественно, их расход идет меньше по сравнению с более дешевыми. Кармани, зрозуміло, треба порахувати просто все і почитати уважно на етикеті. Ще одне запитання для любителів котів. Ну, моя сестра, хоча б раз на рік свого кота Антоніо, ну тошка він, пере, ну тобто купає коту. Я б не сказала, що дуже подобається. Він Просто, ну, змушенный змушенный, через нашу биелу. Да. Белый. да. А, чи варто купать В принципе, если это абсолютно только домашнее животное, то можно купать только во время линьки для того, чтобы облегчить. Когда во время купания мы делаем небольшой массаж кожи, естественно, вы убираем лишнюю шерсть и облегчается линька. А так, если это просто домашнее животное, то, конечно, купать особой необходимости нету. Но если это животное, которое участвует в выставках, то вы понимаете, что для выставок есть необходимая подготовка. Там а ну, бальзам, и шампуни дорогие, бальзамы. бальзамы. ну, и все и это, и... да. И Опять же, это зависит от длины шерсти животного. Допустим, короткошерстное животное, особо мы ну, не готовим к выставке. То есть, да, мы его, конечно, там причесываем, да, мы там во время сильно, сильно линьки там, убираем лишнюю шерсть, там, но не более, вот. Ну, а якщо це длинношорстне животне, такие як персидська порода, то у них, звісно, более, более тяжкий грумінг і более все таки варто більше не, його. не бойтесь. <реш> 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 ну, ну я так акуратно. А мені знаєте, що цікаво? А от е, як влаштувати дозвілля коту? Ну. Тварины наш тоже должны отримувати какие-то эмоции а, для того, чтобы она была счастлива. Еще раз объясняю, что это не касается британских котов. Да. Ага. не британцы, это, это абсолютно, абсолютно. У них ну, в собі. Да, но я могу сказать только одно, что мы с семьей уезжали на море на 5 дней. Дома были оставлены вот кот, его жена кошка и были котята. Угу. Ну за пять дней ничего ничего особенного весело. не случилось. Они абсолютно спокойно перенесли наше отсутствие. Естественно, было насыпано достаточно сухого корма. Вот так как они привыкли, что сухой корм стоит постоянно, они его съедали тогда, когда они его хотели. Угу. Достаточно све ну, вода и, естественно, наполнитель для, То, туалет, да, для, для, того для туалета. для, потом да. батьки цих, хоть, ну, вернее, господарей, и не мали неприемных вот, То есть, в, в принципе, да, особо ничего страшного не случилось. Они прекрасно я больше переживала, что оставлюсь котята десятидневные, но абсолютно было все спокойно. Дуже переживают, зазвичай, господарь, и это визначно для многих есть. Как сделать так, чтобы кит не пометил в куточке, как не подряпал в шпалеры, и это многих зупиняє от того, чтобы взять кошеня. Ну, начнем с того, что для того, чтобы кот не метил, его необходимо, если это не племенное животное, его необходимо кастрировать кошечку необходимо стерилизовать. Это необходимая процедура для комфортного содержания животных. Спивмешками, окей. А да, почему? И Потому и что зов природы, ой, зов природы мы все равно не изменим, но если животное не используется в племенном разведении, лучше будет для хозяев и для самых животных, это кастрация и стерилизация. Это наиболее ну, щадящий, наиболее, ну, наиболее удобный способ, потому что животное этого не заметит, кот вообще уже на следующий день. Забудом. Забудет о том, что ему это кошки. Конечно, там это стерилизация полостная операция, поэтому это где-то дней пять занимают. Но в любом случае они очень быстро это забывают и живут счастливой жизнью, когда они играют гормоны. А в каком виде красивые? Чекай, хирург? про дряпа. А, Дряпалку дряп... дряп... а. это обыкновенное приучение. То есть мы в питомниках мы продаем котят уже приученных как тедралки. Как нужно привчать? Ну, берется, если вот котенок, ну, взрослые животные, они обычно приучены, им достаточно показать, и все. Маленький котенок просто на передних лапках есть железы на подушечках, которые оставляют запах. Достаточно пару раз показать, и все. Ну, и в крайнем случае, то есть, если уже ну, совсем, да, там, вот, оставил уже потер, даже не столько они дерут, вот, насколько маленькие котята, они бывают, не могут еще запрыгнуть на диван, да, и они, как цепляется и залазит туда. Uh -huh. Ну, естественно, так же само оставляется запах, и потом они могут спутать. Uh -huh. Для этого существуют всевозможные средства. Какие-то крапли, uh -huh. какими да, да? Да, да ну, спреи, которые можно обработать, и отрицательный запах, и они больше туда не лезут. Uh -huh. Вот уж, в каком виде нужно делать стерилизацию? Стерилизацию и кастрацию можно делать, но ну, вообще-то во всем мире уже практикуется ранняя стерилизация. Я бы очень хотела, чтобы у нас в Запорожье она тоже практиковалась, то, к сожалению, наши ветеринарные врачи делают это после полукота. Угу. По после полукота. Поэтому... Ну, а в других, в России и за рубежом уже давно практикуется ранее. Кастрация, стерилизация. То, -то, то есть месяц-два колы творения? Ну, к трех месяцев. До трех месяцев. Да, к трех Словом, после року не варто затягивать? Не варто. Это, когда говорят, что кошки нужно родить для здоровья, это абсолютно... Не нужно. Почему? Потому что, честно, роды не прибавляют здоровья. Вот, поэтому... Вот можно стерилизовать и до первой течки прекрасно все. Ну а кота, конечно, тоже после полугода. И это так не нешкода, чем его здоровью. Нет, абсолютно. Вот ну, такие есть. Ну миф про те, нет, что нет, это абсолютно. Это миф выдуманный да, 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 человекам. Да, да, человекам просто. Да, это вот. человекам не тваринами. Нет, нет, действительно кастрация это наилучший выход для животного. Почему? Потому что для комфортного содержания. То есть мы ж, вы не будете ругать кота за то, что он метит. Он не поймет вас. Он делает то, что он хочет. Достаточно что допустим, да, достаточно, чтобы в соседней квартире жила кошка, не кастрированная, ну, не стерилизованная. Да, со своим запахом и он будет вам метить и входную дверь, и все. Будем а а вот интересно, как привчать до туалета, чтобы, ну, например... А там запахи, мне кажется, что они сами привчатся. Да, в принципе, опять же, mm -hmm. опять же, мы продаем уже приученных котят, их приучает мама-кошка, mm -hmm. для этого мы продаем котят, естественно, не в владельческом возрасте, а старше двух месяцев, mm -hmm. вот, то есть в три месяца, ну, то есть после двух месяцев мы продаем котят, когда они уже получили все необходимые навыки, вот. Ну, то, то там життя. за запахом они сами разумеют, да. куда им треба идти да. и что им Ну, естественно, в новом доме котенку все равно надо показать. показать. Ну, я использую для этого наполнитель, потому что природный экстент это копать. Угу. То есть достаточно зоопрод зоопродукции, можно подобрать наполнитель, который будет За задовольняти і господарю, <свят> і котів <свят> дякуємо і вам і улріху. Він зовсім не сказав жодного слова, бо він знає, він наповнений власною гідністю і знає, що чого церення розводити. Так. <свят> Я не буду на вас свої слова витрачати. Дійсно, дякуємо, що прийшли. Бажаємо усього найкращого <свят> і вам, пане Улріху. Так само. переходимо до чергової рубрики. Називається вона Еврика. І сьогодні ми дізнаємося про джинси.